Здравствуйте! С вами Тенгиз Халзанов и испанский Стенго 365. Если вам понравится видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и не забудьте поделиться им со своими друзьями. Пословицы и поговорки на испанском. 7 и 9 из серии 15 поговорок про дружбу. El que a buen árbol se arrima, buena sombra le cobija. Кто к хорошему дереву прислонится, того и хорошая тень прикроет. El que, тот, кто. Bueno, хороший. Árbol, дерево. А в данном случае это предлог к. Bueno теряет букву О перед существительным мужского рода. И a buen árbol означает к хорошему дереву. Buena. Хорошая. Sombra. Тень. Se arrima a. Прислоняется к. Ковиха. Укрывает, накрывает. Ле ковиха. Укрывает, накрывает его, ее, либо что-то. El que de amigos carece, es que no los merece. Тот, у кого нет друзей, просто их не заслуживает. Carece de. Испытывает недостаток в чем-то. Es que. Дело в том, что merece. Заслуживает чего-то. No los merece. Их не заслуживает. El que no oye consejo, no llega a viejo. Кто не слушает советов, до старости не доживает. Oye, слушает. Llega a, добирается до. No. No oye. No llega a. Не слушает. Не добирается до. Не достигает чего-то. El consejo. Совет. Viejo. Старый, пожилой. Испытывать нехватку чего-то. Дело в том, что тот, кто заслуживает чего-то. Прислоняться к чему-то. Накрывать. Слушать. Добраться до чего-то. Совет. Старый. А теперь попытайтесь вспомнить эти слова на испанском языке. Мы подождем, и потом я покажу вам эти слова. Начали. Carecer de algo. Es que. El que. Merecer. Arrimarse a. Cobijar. Oír. Llegar a. El consejo. Viejo. В следующем видео вы узнаете о том, как познаются друзья. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Испанский Стенго 365. Hasta la próxima!